5 минут. Снимаем. Вот люди выехали рыбачить. Мы с дружком приехали тоже порыбачить. Что-то охота неудачная. Рябчиков нет. Зайцев нет. Ничего нет. Вот типа тундра. 550F. Санями груженный.
Все резинки попроебал, ёпта. Нет, вон еще поотлетало нахуй. Всем доброго дня. Ну вот у нас уже идет, не знаю, 9-й сегодня день. На улице 13 градусов. Будем заводить снегоходы. Снегоходы замело, заправляться. Так. Все. Снегу. Так, подготовка. Так, мы накатали 347 километров уже. Все, наохотились. Теперь будем рыбачить. Все, сейчас заправляемся. Ой, крышка примерзла. Потери какие у нас по снегоходу. Стекло доломал. Расширитель сломанный. Буду переставлять на ту сторону. Ну, попробую заклеить. Переставлю. И глушитель. Оторвались ушки. Улетела цепка с пружинкой. Глушитель болтается. Примотал на проволоку. И ушки слабые. Вроде там ничего такого не должно отлететь. Но отлетело. Потом приеду на речку, покажу. Надо что-то делать посерьезней. Так, ну вот уже обкатку прошел. Сейчас приеду, буду все менять масло.
Буду менять. Так, вот мы у друга в избушку вовную приехали. Такая небольшенькая, очень жаркая. Вот тут мы вчера костер жгли. Хотел поснимать, но мылись мы тут. Мылись. Тут тепло от костра. Залофанчик, воды ведро и все свои причиндалы помыть, побрить. Так. Насосик я уже показывал. Сейчас заправимся. Даже на горловине снег. Конденсирует бак. Вот так и заправляемся. Много не лью, потому что через эту пробку все равно выплескивается бензин. О, она еще через нее вся в конденсате. Все во льду. Вот этот лед потом попадает в бак. Вот у меня дружок ругается. Что ругается? 30-ку бензина кто-то упил. Да ну нах. Вот стояла, вот маленькая осталась, 30-ки нету. Копай дальше. Выкопал там, заметил. Вот у нас новое происшествие. Кто-то свистнул 30 литров бензина. Ну, у нас в той избушке 2 бутылки водки уперли. Люди стали... Не, вон. Да нет, это десятка. С маслом, говенным. Дальше копай. Вот тут печка. Что там? Печка. Хрена себе, блин. Ну масло есть двухтактное? А? И масла двухтактного нету? Так, ну все. Бак мы осушили. Так. Так, сколько у тебя в баке бензина? А, не, у тебя вообще остатки остались какие-то? А? Вот у меня что? Десятка? Да.